Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною Роман Світан. Це військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу, з яким ми обговоримо актуальну ситуацію на фронтах. Пане Романе, вам вітання і слава Україні. Роман, слава! Бажаю всім здоров'я. Почнемо одразу нашу розмову із того, що сьогодні аналітики Deep State дещо оновили мапу бойових дій і вказали, що станом за вчора, тобто за 21 число, для наших глядачів нагадаємо, що аналітики і оновлюють перепрошую, аналітики Діпстейт оновлюють свою карту із запізненням для того, щоб не нашкодити, але все ж написали вони про те, що російські окупанти захопили. Комишівку, завітне і Новожеланне на Донеччині. Куди росіяни так от поспішають? Чи є у них якась політична мета? Бо карта Діпстейт оновлюється фактично кожного дня, і кожного дня є захоплені українські населені населені пункти? Ну у них закінчується час на літню кампанію. На літню воєнну кампанію цього року були поставлені задачі в принципі невиполнімо вийти на границі Донецька, Луганської області. захватить полностью Донецкую и Луганскую области, но это нереально, нереально в этом году для россиян. Потому, потому хоть что-то для того, чтобы хоть что-то показать за выполненную кампанию, им надо под, хотя бы подойти к Покровску. То есть взять Покровск тоже нереально за летнюю кампанию. Дело в том, что сам по себе Покровск это большой населенный пункт. С очень разветвленной системой промзон, там самая большая шахта в Европе находится, Красноармейская западная, сейчас она Покровская, по-моему, номер один называется, по-старому Красноармейская западная. И, естественно, промзона очень широкая. Сам Покровск, чуть южнее Селидова, северо-восточнее Мирноград и вот эти... Города это агломерация из трех городов россиянами. Ну, она не пройдется быстро. Они могут к ним подойти, начать срывать их кабами, то есть почему сейчас объявлена эвакуация из этих городов, потому что россияне по-другому не могут. Они подходят к городам, и начинают выполнять выполнять задачу с воздушными средствами поражения в основном. Это будет то же самое, как и с Бахмутом, с Альяром, с Маринкой. Будут сносить эти города, но это недолго будут возиться, конечно, как и с Авдеевкой, та же самая картина. Возиться будут долго, месяцы, потому уже им за эту летнюю кампанию не светит там их пройти, или, допустим, захватить и выйти на границу Донецкой области. Но подойти и доложить о том, что они все-таки выполнили задачу и там забежали в какие-то кварталы того же Покровска, они точно будут пытаться сделать. Сейчас пока на данный момент они даже идут на ну, очень большой риск. Очень большой риск. Почему? Потому что от Донецка, если посмотреть на эту кишку российскую, вклинение в, это, в сторону Покровска узкая полоса 15-20 километров на километров 50 протянутая. То есть, по большому счету, у россиян сейчас слабые фланги. Они их не укрепляют, ну, их и нет смысла укреплять. Они должны их будут расширять. пока не видно, чем они будут их расширять. И идут они на, этого на такую опасную авантюру, пытаясь продавить наши войска и добежать до Покровска. Показать какой-то такой марафон себе придумали показать заход в Покровск. Ну, я думаю, если у нашего командования найдется где-то несколько бригад, особенно штурмовых, в, в, на этом направлении, то эту гуру можно отсечь. Если хорошенько на нее посмотреть, она как раз ущербная по флангам. Это, ну, это, это такой большой формат. Да. Вот если вот такой формат, сразу становится понятно, что такого рода вклинение в при проведении боевых действий они очень нестабильны и очень проблематичные с флангов. Любой удар с севера или с юга отсекает головную колонну. Вопрос чем, если, если у нас достаточное количество сил, СР, чтобы такую операцию провести? Угу. Ну, от цікаво на цьому фоні прозвучала інформація від журналістів Блумберга. Вони, посилаючись на розвідувальні дані Пентагону, написали, що ні Україна, ні Росія не мають достатньо сил для того, щоб продовжувати великі наступальні кампанії. А це відповідно за їхніми словами може свідчити про те, що війна заходить у глухий кут. І вони наводять, в приклад нестачу снарядів в сил оборони. Відповідно. Нормування боєприпасів і так далі, а з боку росіян для них от вони говорять про їхню нестачу ресурсів, це нездатність проводити великі наступальні кампанії. От що в їхньому розумінні може бути великими наступальними кампаніями, якщо росіяни повільно і методично все ж таки мають можливість просуватися на Донеччині, на загалом на сході нашої країни. І чи можемо ми дійсно стверджувати, що війна у цьому випадку заходить у глухий кут? Ну, из любого угла есть выход, какой бы он там глухим не был, если посмотреть на все сверху, сбоку. Так вот, та же самая картина и по нашему фронту. Если подняться на, на определенную высоту, чуть сбоку посмотреть, там видно очень много направлений, по которым можно, не масштабируя атаки, но выполнить серьезные, серьезные наступательные действия. Крым. Это для нас, допустим. Форсирование Днепра в любой точке, практически ниже Каховки, оно даст возможность развить дальнейшее движение в сторону Крыма. Россиянам очень сложно Крым, Крым оборонять. Если подойти к Армянску, это возможно сделать. Прикрываясь морем, с одной стороны, Черное море как правый фланг может использоваться, а левый фланг, он же будет э, линией фронта. То есть удобное расположение и э, движение наших войск. А дальше выход на Крым, уничтожение российских э, военных объектов в Крыму, так как Крым является э, практически готовым оперативным котлом, географическим уничтожением, не, не будет э, большой проблемой для нас, если будет достаточное количество сил средств для этого, средств поражения. А это не масштабная атака. Это, в принципе, атака и вообще на контрнаступление, оно... В такого оперативного, не стратегического, оперативного уровня, но оно может привести к серьезным стратегическим уже последствиям для российской э, армии, потому что без Крыма им не нужен ни, Крым, ни Донбасс, ни сухопутный, э, э, не сухопутный коридор. А масштабных действий действительно ни россияне, ни мы провести не можем. Масштабность это по линии фронта. Линия фронта сейчас больше тысячи километров. У нас, ни у нас, ни у россиян нет достаточного количества сил, средств, чтобы на всей линии тысяч километрового фронта проводить наступательные действия. Вот россияне проводят сейчас наступление в сторону Покровска, так ширина его 15-20 километров. 15-20 километров в зависимости там, от той точки измерения. Ширина наступательных действий, допустим, в районе Торецка, там несколько километров, 3-4 километра, то есть район Нью-Йорка движение в сторону, допустим, того же Часовьяра, тоже 3-4 километра по северу Часовьяра, северо восточная Они не могут создать серьезных наступательных действий, развернуть их на сотни километров. Нет сил, средств для этого. Пытаются точечно, на, точечно давить. Та же самая операция у нас сейчас в Пульской области. Да, она, она вроде как считается на несколько десятков километров, масштабная, там, километров 30 по ширине, допустим, но эти 30 километров по ширине, они ж, в конце концов достигнуты за счет просачивания в тыл противника и разворачивания за э, пределами э, линии обороны, разворачивания наших войск, а дальше уже э, пле окружение, плен или уничтожение. Вот и сейчас так же само пытаемся проводить по Курскому направлению, но э, точечные атаки, не масштабные атаки. Нет для этого сил, средств, это, это правда в этом смысле, но вот такими атаками точечными, как раз мы с нашей точки зрения, мы сможем решить стратегическую задачу до оккупации все, все, всей Украины. Именно вот такие. Почему? Потому что линия фронта так расположена на данный момент. Россияне сами залезли в эту кишку. Это кишка протянутая, ну если смотреть опять сверху сбоку, посмотреть от Кирчи через Крым, через часть Херсонской, Запорожской, Донецкой области к Ростову. Так это вот кишка где-то больше 500, в районе 500-700 километров. И она по толщине ну, 70-80 километров, ее нарезать можно. Не масштабно, а точечно. Вот даже та же атака в прошлом году на Токмак в сторону Мелитополя, это как раз попытка нарезать вот эту кишку и оперативные действия наши, которые могли привести к серьезным стратегическим поражениям россиян, просто они не были подкреплены достаточно, достаточным количеством авиации и средств поражения, обещанными нашими партнерами. Ни авиации мы не получили, ни ракет мы не получили данных. Получили там пара десятков только уже в конце операции, не в начале, не в июне прошлого года получили атакамсы, а в октябре, когда уже операция была свернута. Ну, та вопрос уже к наш к нашим партнерам в білому дому. Ну і при цьому якось треба це все ще продовжувати для того, щоб наші сили оборони мали потенціал рухатися далі, і при цьому оборонятися від російських атак, все ще які все ще тривають. Як на цьому фоні загалом виглядає курська операція, і які результати вона може дати? Чи може загалом Курськ вплинути на ситуацію в стратегічному масштабі? Журналісти The Foreign Policy написали, що ця операція змінила. 20-річне уявлення про Росію Путіна, нібито про те, що не можна порушити ніяк кордони Російської Федерації і безпеку Російської Федерації. Російські журналісти вчора написали про те, що росіяни готують своїх громадян до того, що вони будуть жити в новій реальності, фактично впродовж найближчих кількох місяців, коли Курщина окупована. Як нам загалом сприймати цю інформацію, на що розраховувати? Бо ми ж прекрасно розуміємо, що для того, аби продовжувати там бойові дії. Потрібно перекидати туди ресурси. І за даними Financial Times, зараз, зокрема, через операцію в Курській області інші військові мусять в тому числі нормувати снаряди. Ну, Парадигму зламали. Да. Та парадигма, яку намагалися навіть всему мировому сообществу, ну і нам в тому числі і наші партнери. Це ж парадигма Білого дому Байдена Обаймовської групи, яка з 2014 року. Сдает Украину, реально продали Путіну Донбасс в 2014 году, вместе з Кримом, 14-15 года, участвовали Байден, участвовали Обама, Обамовская вся адміністрація си, сидит в Но домі. Вот они пытаются, продав Крим и Донбас Путіну, они пытаются связать руки и мировому сообществу, и нам в том числе, что ай-яй-яй, нельзя косо смотреть в сторону Российской Федерации. Да можно и не просто косо смотреть, как оказалось. Можно еще и уничтожать российские вооруженные силы, брать под контроль российские населенные пункты, уничтожать мосты через реки и так далее и тому подобное. Проводить войсковые операции, и эта парадигма сейчас она давит на Белый дом давит на Байденовскую Обамовскую администрацию. Почему? Потому что она ими же и взлелеена. Это, это, это парадигма, и сейчас они не знают, как из-под нее вывернуться, потому что на вопрос, ну что вы нам чесали 10 лет по ушам, это я так уже на сленге специально российском говорю, потому что это именно туда быстрее понимается, на Белый дом о том что по россиянам нельзя бить и нельзя заходить на российскую территорию так и нужно было делать заходить даже я больше скажу в прошлом году можно было заходить на российскую территорию и отсекать Донбасс не двигаться на пять линий Суровикина подготовленных к этому удару а заходить со стороны Валуек и дальше двигаться по Дону на Таганрог на Ростов вот это движение должно было быть вот так то же самое так у нас тогда сколько бригад? Десятки бригад были подготовлены для такого рода движения. Сейчас несколько бригад, 3-4 бригады решают этот вопрос по Курску. Российская территория, направление на Москву, направление в крайне пуганных идиотов. Они там ни к чему, ни, ничего не ждут. Самое интересное, они сами поверили в эту белодомовскую парадигму этих э, обамовских сопляжуев которые, и они уверовались в том, что наши войска не зайдут на российскую территорию. А почему нельзя? Зашли, выполнили боевую задачу. Причем боевая, и это была именно боевая задача, не заход на территорию как таковую. Боевая задача по уничтожению российской суджинской группировки, которая готовилась идти в сторону Сум. То есть мы, мы провели оборонительную операцию, зайдя на территорию противника, уничтожив, развеяв по ветру эту российскую группировку, взяв в плен, уничтожив. То, то есть там довольно-таки серьезный разгром россиян был именно в районе Суджи. А сейчас идет расширение и э, укрепление линии границы, которая надо давным-давно было перевести в режим линии боевого соприкосновения. У нас 600 километров границы между Беларусью, между Украиной и Россией. От Беларуси до Валуи, до Оскола, реки Оскол. Они были открытой темой в одну и в другую сторону. Там, с одной стороны, пограничники смотрели в нашу сторону через бинокль с собачкой, с Мухтаром, а наши пограничники в России бинокли смотрели. Вот все, все, что было. Утрирую специально для понимания процесса. А сейчас идет разворачивание линии боевого соприкосновения в направлении на Москву, наконец-то. Никто не заметил. Посмотрите сверху, сбоку на карту. У нас Москва всегда была сзади, за нами такое впечатление, россияне пытались напасть на Москву, а мы им не давали. Посмотрите по линии Москва, Харьков, Донецк или там Бердянск или Керчь, допустим, или Севастополь. Так это одна линия. Только получалось, что у нас за спиной была Москва. А мы наступали на юг от Москвы. Вот сейчас надо разворачивать, разворачивать эту парадигму и как раз разворачивать линию фронта в сторону Москвы. В крайне пуганных идиотов. Потому это довольно-таки успешная операция в этом смысле, но она чуть не, не так линейно связана с восточными нашими проблемами на Восточном фронте. Почему? Потому что те части, которые были развернуты в районе СКУМ для безопасности областного центра, они же использовались для наступления. Это не части, которые были сняты с Восточного фронта. Это воинские части, которые были замещены, выдавлены, можно так сказать, нацполицией, с э, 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 линии границы с Белоруссией, э, и они просто перекочевали чуть восточнее в сторону Сум э, закрепились зарылись там а потом пошли в наступление э, опять же задача какая улучшить свои оборонительные позиции зачем зарываться на нашей территории и проводить минирование наших земель если можно выйти на сейм то есть вдоль Сейма то что мы сейчас делаем Вдоль Сима провести определенные фортификационные мероприятия, вплоть до того, что и пол обеспечения карты дневных полей уже ложить на российскую территорию. Это, это оптимальный вариант. А восточное направление – это прямая проблема непрофессионального управления нашим министерством обороны. То есть там не хватает э, личного состава и э, особенно… БЧ, то есть боеприпасов против пехоты российской. Большое количество пехоты нужна 120-я мина, 82-я мина для минометов, нужны, нужен 155-й снаряд кассетный, который будут выкашивать россиян как раз на этом Покровском направлении, так как минимум. А это все было, так сказать, вовремя Угроблена эти поставки нашим міністерством оборони, руководітка, торим человек ну далекі от теми, як і я mm. ну, от е, насправді цікаво із забезпеченням і з тим, наскільки далеко може просунутися ця курська операція, тому що стало відомо, що росіяни залізобетонні, залізобетонні укріплення починають будувати для того, щоб не дати силам оборони просуватися вперед. Але на цьому фоні. Журналісти The Wall Street Journal написали, що українські війська заявили, що рухаються до оточення приблизно трьох тисяч російських військових, які присутні до річки в Курській області. В той час як Україна продовжує руйнувати також мости і переправи. Наскільки оце загрозлива ситуація для росіян? Зруйнувавши мости і переправи, їм просто не буде куди втікати. Ну ета це... Тот, тот оперативный котел, который уже сформирован после того, как мы вышли по дороге на Рысь, подошли к Симу, и э, вот этот треугольник между Теткина, симом, э, на симом дорогом на Рысь и же в ней, в нем действительно зажаты российские войска несколько тысяч э, там есть, но они уйдут, они смогут уйти в вплавь даже через Сим, даже с, с уничтоженными мостами оставят там технику, там, которая у них есть. Но в смогут уйти. Я имею в виду, мы тысяч э, там военнослужащих в плен не возьмем. Сотни какие-то там действительно, может, и будут. Но тысяч там точно не будет. То есть наше движение, которое сейчас идет, мы вышли отсюда же, вышли к Симу по направлению Крыльску. И дальше начинаем двигаться на запад, к нашей границе, выдавливая россиян через Сейм. Но через Сейм они пройдут как а через узкое горлышко, практически э, голыми и боссами. Им придется переплывать реку, а река довольно-таки коварная. Там вроде метров 100 ширины, но она иногда быстрин, и там вообще речка довольно-таки проблематичная. Я не думаю, что им там специально кто-то будет мосты наводить, чтобы они технику выводили, а в плавь доберутся и так. Но это уже будут на правый берег Сейма будут выбираться россияне с усами и трусами. Это максимум. В руках у них ничего не будет. Угу. Ну дійсно, перепиливати стометрову річку, це проблематичне, проблематичне завдання. На цьому фоні, до речі, The Wall Street Journal дописали також і про те, що російський генерал-полковник Олександр Лапін, який контролював безпеку в Курській області, розпустив раду, яка займалася якраз захистом вразливого прикордонного району. І це сталося якраз за кілька місяців до того, як наші сили оборони почали операції в Курській області. На вашу думку, для чого він це зробив? Я розумію, що можливо вони просто не очікували удару. А відповідно, думали про те, що звідти можна забрати війська. Ну, Лапін — це взагалі чудо чудне, якщо чесно. Що з 22-го року йому треба давати героя України э, після першої операції по форсуванню Сєверського Донця в районі Він там угробив десятки техніки э, лучше елітних э, бригад Росії, конкретно угробив, Саме його. полное головотябство по организации, дала возможность нам уничтожить несколько раз эту переправу. Они все шли и шли, пока уже, наверное, последний танк не утонул. Только после этого Лапина смогли остановить. То есть называется «вижу цель, не вижу препятствий». Вот потом, когда уже уперся в цель, не с кем было дальше продолжать. Вот опять этот Лапин сейчас пытается вырулить ситуацию. Потому можно уже вторую Звезду Героя Украины или Орден Героя Украины, звание Героя Украины ему давать. Дважды Герой Украины, генерал Лапин, выполнил в целях безопасности Украины еще раз задачу военную: угробил оборону Курской, Брянской и Белгородской областей. Ну, что тут сказать? Ну, чудо-чудно, другого ничего не скажешь. Ну, бажаємо йому щиро, щоб він продовжував в тому в тому ж дусі і допомагав нашим силам оборони. На цьому фоні нашому головному управлінні розвідки заявили про те, що завдали ударів по центру радіозв'язку, по московському аеропорту Астаф'єво і по авіабазі Мілерово в Ростовській області. Загалом, за словами Буданова, було задіяно близько 50 безпілотників. Ми розуміємо, що атаки по Міллірово в Ростовській області важливі для нас з точки зору того, що росіяни звідти злітають для завдання ударів по території нашої країни. А от щодо московських аеропортів, як, наприклад, Астаф'єво, наскільки важливими є удари там? Ну, во-первых, за останні несколько місяців, чуть ли не більше погода, ми взагалі в сторону Москви посмотрети. Це шо то теж случилось. что то в лісі здохло. Як це у нас на Україні кажуть? Что с Улиссией сдохло? Что наши беспилотники наконец полетели на Москву. Это же э, священная корова была последний месяц. Это как раз у Буданова надо спросить. А что случилось? Что там подохло где-то? Что вы опять туда полетели? А раньше нельзя было это делать? Москва, Московская область, это просто напичкана военными объектами, не только аэродромами, начиная от конструкторских бюро и заканчивая производством узлов и агрегатов серьезнейшей российской техники. Это все в Москве и в Подмосковье. По это один из аэродромов, кстати, почему туда, и, скорее всего, шли наши беспилотники, для того, чтобы потушить глазки российской РТВ, радиотехническим войскам, так называемым. Там они расположили круговые системы наблюдения, то есть круговые решетки, так называемые, с серьезным загоризонтным контролем. То есть это одна из, один из механизмов контроля воздушного пространства, в том числе и в странах НАТО. Естественно, уничтожение такого рода систем наблюдения – это одна из первых задач для завоевания превосходства в воздухе, и не только для Украины, это еще и для натовских систем, причем и в направлении в том числе и кольского полуострова прибал стран Балтии то есть и, и в ту сторону в том числе и хорошо что пошли вопрос решили или нет но я думаю в ближайшее время главное управление разведки уточнит поражение потому что россияне хвастались что там завалили несколько наших беспилотников хотя это может быть еще и разведка боем так называемая то есть часть беспилотников шла для того чтобы определить алгоритм работы российской противовоздушной системы обороны и расположение локаторов и пусковых установок. Следующая волна может быть мощнее и уже по новым маршрутам, которые дадут возможность пройти без поражения выполнив боевую задачу. Эти же круговые установки конечно, никуда не денутся, они стационарные. Поэтому я думаю, Это первая а нісека, попиток слідуючих уже не несуть серйозний угу. ну і на завершення нашої розмови підрозділ військово-морських сил збройних сил України знищив склад боєприпасів і паливомастильних матеріалів на кінбурзькій косі у Чорному морі. Наскільки важливо обстрілювати і знищувати інфраструктуру окупантів там, і яке значення загалом для росіян має ця кінбурзька коса? Ну, она э, южнее Очакова, она контролирует выход э, по Днепру, выход в море. То есть для россиян однозначно это один из форпостов на этом направлении. Плюс они прекрасно понимают э, форсирование Днепра, поэтому там Днепр не глубокий. Форсирование Днепра по этому направлению даст возможность нашим войскам э, дальнейшее продвижение в сторону Скадовска вдоль линии. Черного берега, Черного моря, прикрываясь, прикрываясь правым, то есть правый фланг прикрываясь морем. У нас хорошая возможность как раз с Кимбургской косы именно начать наступление в сторону Крыма. И потому для них очень важно ее контролировать. Эту косу действительно можно отминусовать, полностью зачистить, но ее надо выжечь сжечь практически все, что там находится, всю растительность, то есть зачистить ее после этого, российские войска не смогут там находиться, а форсирование у нас пройдет намного проще. Я думаю, как раз идет подготовка к такого рода мероприятиям. Там действительно работают военно-морские силы вооруженных сил Украины, работают главное управление разведки подразделения «Артан». Неплохо себя показало на Кимбургской косе и на Тендровской косе. То есть они руководят этими операциями. Ну, естественно, плюс силы спецоперации морская пехота которые выполняют этого рода задачи. То есть, не исключая возможности, что э, это по классике растягивания э, по, по фронту войска противника, в ближайшее время э, как раз одна из операций будет проводиться именно в районе Кинбургской косы и, по крайней мере, по охристонскому направлению. Это южная часть фронта, северную мы зажили. В районі Кузька Южне для того, щоб розтянути тисячі полтори кілометрів. По фронту можна розтягнути російські війська. Уменьшив плотність войск кстати, на, на восточне направлення. Зрозуміло. Пане Романе, я вам дякую за розмову, дякую за зведення. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми з вами ще обов'язково побачимося і почуємося до зустрічі.